Ну что ж, здравствуйте, дорогие друзья. С вами вновь Казуку Фэмили, и мы продолжаем такую игру, как The Litter. И посмотрим, что будет дальше. Мы в прошлой серии оказались вот в этом подземелье. Вот, присаживайтесь поудобнее, ставьте чаёчек, кофеёчек, приглашайте друзей, не забывайте про колокольчик. Вот, сейчас все соберемся. Будет интересно, что же будет дальше. Вот. Так. А мы, в принципе, приступаем ко многим интересным штукам, трюкам, которые тут будут, в принципе, происходить. Да, с переводом я не знаю, он частично пропадает, но мы будем пытаться... Кто такой, интересно, скамбэк? Что, перевод будет идти или нет? Непонятно. Ладно, будем думать, ждать, что перевод появится. Let's just hope it'll be smooth sailing from here on. Но, пожалуйста, а можно перевод игра, нет? Или ты будешь долго надо мной издеваться? А ну-ка, я сейчас попробую. И где перевод? А, это Мариана, по-моему. Who's there? Вот и Марианна. Ну? I'm asking you a question. Who's there? Кто тут? I think I should be the one asking you that. Who are you? Show yourself. Как она покажется, если она заперта там? I can't. I'm stuck in here. Ну вот же перевод хотел перевестись. Что за фигня? I can't get out. Can you help? You. Ну да, она, Марианна. McLaughlin? Холмс? Холмс? Ну да, Марианна... Всё, он догадался. What? You... How long have you been stuck in here? Ну, прикинь, так получилось, что она тут. 3 days? 4? I don't know. I have no idea anymore. Я не знаю, сколько дней, я больше не помню, типа. I just fell in and that woman. Whatever. Can you get me out of here? Please. Ну, мы постараемся, я не знаю, что делать пока. In a moment. Отмычка вряд ли поможет. But here. Go feed yourself first before you fall over. Чего? А, пожрать ей дать, что ли? Ну, дай. Будем выбираться или нет, народ?
попробую ее как-нибудь вытащить. Да понятно, что ты этим не откроешь. Нужен специальный инструмент. А что именно? What are you looking for? Some wood, a 2x4, I guess, a plank or a pipe? Ну, доска вряд ли поможет, труба возможно. Anything I can use as a lever. Wait here. Да. Сейчас посмотрим, что дальше делать. Посмотрим. А при чем тут кандалы? Good enough. Серьезно, этим? Нифига себе. Походу получилось. Thank you so much. After the second day, I was so sure I was going to die in there. If you didn't show up... Aus Uchtsee! I don't even want to think about it. Чего? How did you even end up here? Чё, опять перевод исчез, что ли? I was looking for something, someone. So this whole tunnel, at the end of it, it leads right inside the mansion? The wine cellar. There's a door of some sorts. I don't know. I think I pulled or pressed something somewhere. I was in a hurry, and I'm not sure if it'll open from this side. Hell, this place wasn't even in the floor plans! What do you mean? Ты о чем говоришь? Does that really matter now? We have to get out of here! People died in this place! Kids! Oh God! Kids! I could have shown you, but that thing won't turn back on anymore! It's like it only waited for me to see it before shutting down or something. How long has that thing even been in there? But those poor kids, all because of that thing. Ну да, то, что проклятый особняк. Wait, hold on. What are you talking about right now? The bloody letter! Кровавое письмо, ну да. Ever since I've read that thing, since that day at the open house, she won't leave me. But it should be fine now, right? I broke it. I broke all of it. She shouldn't be able to do anything now. Mikala, one at a time. You're... It's all that fucking paper's fault! Oh, God. Oh, God! Dear Lord and Saint Adelaide, bless those poor souls. Какой-то дорогой лорд и святая Аделаида... Эти заблудшие типа души, походу. We're not safe here. We need to leave. If we stay here any longer. Mikalo! Это понятно. Listen, I need to get inside this place, and you're more familiar with its layout. If you can help me. Ну да, проникнуть в это место. What?
No! Нет, я не буду этого делать. Why would I go back? Are you sure you haven't gotten raving mad yet? Типа, зачем вам это делать? Надо сваливать. An exit's right here! Exit вот, выход вот там. And this business with the letter has to end at some point. Мы должны решить это дело с письмом, оно должно закончиться в этот момент. Look, I know you're not very fond of Luke Wright. Я знаю, что ты не очень любишь Люка Райта. Damn right I'm not! Черт возьми, я не... He can just go! Он... But are you really sure you want to leave him like this? And what about his wife? А также его жену, наверное. Ну да. И такая вода капка. Just until the kitchens. That's more than enough. Не то, алло. Так, теперь можно журнал прочитать. После падения, пройдя чуть дальше, Эштон оказался в подземелье. Там он столкнулся с Марианой Макколу, которая несколько дней находилась в одной из камер. Детективу удалось освободить ее, и в свою очередь она помогла ему найти путь в особняк. Чего? It should be somewhere here, I think. What the hell are you doing? Точно. Открыли, походу. Ну да, это винный погреб, по-моему. The ladder to the kitchen is on the far end of this room. Погнали. Призраки, проклятия, скрытые письма. И дети, да. В детстве я жаждал такого рода приключений, капец. Не, в реале все немножко по-другому. Вот и винный погреб.
You really believe that, don't you? Голос в голове. Did you say something? Кто? Она молчит. I didn't. Ты о чем? You sure? I just heard. Don't you think I'll be the first person who will know? Look, the ladder leading to the kitchen's up ahead. You might want to hurry. I just want to be done with this place. See? You dragged another one. Да. У нас теперь голос в голове. Ну, где перевод опять? Чего? Into another one of your silly little plans. You really haven't changed, have you? Some hero you are. Useless. Huh. Pathetic. You're wrong. Huh. You've been telling yourself all this time. Something to make yourself feel better, perhaps. You're the one who took that letter off Isabella's hand that day. You're the one who opened it. How does it feel, I wonder, to know you're responsible for all of this? What do you think I'm doing? Why do you think I'm still trying to fix this? Oh, but you can't. It's already too late, and you know that. You know all of this is futile. Just face it, Ashton Frayne. You're a failure, and they are the ones who have to pay for it. A badge and a gun, and you still can't protect your own friends. Can't even solve a case for an old man. Can't even bring the right to justice. Can't even keep his own family together. No wonder they left you, before you do the same thing to them. Mom and Dad are better off without little old you, aren't they? It's a good thing they had the sense. Pitiful, isn't it? Some detective you are. Some friend you are. Some son you are. You might as well just throw that rank away. You're no use to people either way. Shut it! Заткнись, голос в голове. Ага. You know it's true, though. Вы знаете, что это правда, хотя... Чё? It's why all you can do is tell us to shut up. You don't want to hear a single word, because you're already aware of it. You can't even admit it to yourself. Who's the coward now? Huh. But no matter how hard you try, you're not gonna be able to save anyone. Во как. Но как бы ты ни старался, ты не сможешь никого спасти. Shut it! Not a single word anymore! Заткнитесь, ни одного слова больше. In the end, your own incompetence will eventually lead to the deaths of everyone you care about. А, ну то, что все к смерти приведет независим... Короче, умрут те, о ком ты заботился. Угу.
Понятно. Don't listen to it! Не слушай это. А, ну это Марианна, наверное. Но сваливаем. Но don't listen to it. No matter what happens, don't do what it says. Не слушай это, независимо от того, что здесь происходит, не делай то, что они говорят. It's how it gets us. Это то, их доставляет. Это понятно. Угу. Come on, we're getting close. Так, ну давай же, мы приближаемся. Ну. Так. И где новое? Чего? А где? А, не тот, что ли? Не то жал? А, прежде чем... Он смог дойти до винного погреба, и Эштон начал слышать голоса, исходящие из зеркальных осколков на полу, издеваясь над ним за его неудачу, хотя прежде чем он успел что-то сделать необдуманное, Марианна его остановила. С опозданием он понял, что подобрал осколок разбитых стекол. Вот оно чё. А вот. Это бесполезно, Эштон Фрей. Ты все равно умрешь. И ты умрешь. Один. В страхе. Видимо. Ну да, дождь за окном. А где эта семейка Адамс, блядь? Чё нам делать-то в этом особняке? Или мы просто отсюда свалим? Не пойму. Ну да, нету никого в особняке вообще. Вообще никого. Это стрёмно. Ну да, есть люди, там уже сколько-то часов прошло по времени-то. И... Опять она... Это, наверное, те, кто были в погребе закрыты, да? Чего? Что она? Ну...
Holmes. I really don't think going any further is a good idea. Куда идти? Плохая идея. Look at this place. Everything seems fine. Nothing's off. Maybe we should just go? I really don't like the sound of that. You really don't have to come with me. Just until the kitchen, yeah? Тебе не нужно идти со мной прямо до кухни, да? We're already here. You've done your part. From here on, I'm going on my own. Так, мы уже здесь. Ты выполнила свою роль. С этого момента я собираюсь идти один. Yes, I said that, but... Да, я сказала это, но... Can you even stand? You'll only be putting yourself in more danger if you follow after me. Ну да, она будет в опасности, если пойдет с Эштоном. You have an easy way out of here. Оставайся Stay here. Здесь. Once you're okay, I need you to get yourself out of this place. Mm-hmm. What? I'm not going to leave you! Я не собираюсь тебя оставлять. Well, I'm not taking you with me either, lady. So it's here or out there. Но я тоже не беру тебя с собой, так что жди здесь или там. You really are mad, aren't you? Это безумие, ты в курсе? Probably all will be, if no one fixes this little curse problem we have. Но кто-то должен решить эту проблему с проклятием, которое у нас есть. You think you'll find something in here? This is just a mansion, for God's sake! Вы думаете, что найдете что-то здесь? Это просто особняк, ради бога. Maybe it's worth a shot. Besides, if what we're hearing right now says anything, I'd say scumbags. Может быть, стоит попробовать, кроме того, что мы слышим прямо сейчас, я бы сказал, что это вполне вероятно. Who? Кто? Right. He might be knee-deep in trouble, and he has no idea about it. И? А где перевод? Чего? Это он ей дал или серьезно? Он дал ей электрошокер? Listen, you want to wait? Fine. I'm leaving this with you. Ну да, понятно, что он ее здесь оставляет. But if I don't come back here within 15 minutes, I want you to backtrack and get the hell out of here. То есть, если я не вернусь через 5 минут, то возвращайся из этого места нафиг, типа, да, наверное? Are you daft, Holmes? I already told you! Надо бросить его, не хочет, походу. In case something goes wrong, I need someone who... who can tell people what's going on. Ну, ради людей, походу. Who can tell my friends what might have happened here. They're at the crawl. Ну да, мне нужно, типа, сказать моим друзьям, что здесь происходит. Они тоже, типа, в этом, наверное, замешаны. You know the place, right? Ты знаешь об этом месте? Что она знает? Чего? Что, кстати, в обновлении журнала? Еще. Добравшись до кухни, Эштон услышал снова рыдание женщины, не желая рисковать Марианной. Детектив передал ей электрошокер и посоветовал ей оставить его, если он не вернется... А, через 15 минут. Даже если он сам был не уверен, что вернется ли он вообще. Во как. Теперь мы пробуем это. Так, или это сохранение записать. Хотя, в принципе, можно вот так сделать. Тут что у нас по древу? Мы же где-то здесь, по-моему. А, вот.
То есть эта ветка, наверное, Марианы, что ли, была? Нет? Нижняя ветка тоже какая-то другая. Там... Приличная ветка еще за Эштона, я бы сказал. Еще за Люка будет. Она кричит. Ну это понятно. Обеденный зал. И что тут будет? Блин, ну нафига эти все описания? Ну вы можете просто это... Продвинуться вперед, блин. They have security posted inside as well. Ну да, кстати, чего у них безопасности-то нету? Безопасность, бережди, дворецкого нету, да. Вот это самое странное, что особняк никто не охраняет. И то, что у них подвал вот этот есть, и никто об этом подвале не говорит, значит, они, наверное, может быть, хранят какую-то тайну. I wonder what he'll say when he finds out that there's something not human living with him in his own house. Ха. Интересно, что он скажет, когда узнает, что есть не человек, типа призрак, живя с ним в своем собственном доме. ХЗ. Может, они об этом знают. Да. Помощи Маколу. А что она сделает-то? Ну понятно, что она с особняком-то знакома, но... Она бы нас, наверное, замедлила. Ну да, и лучше свалить. Но необходимо решить все, наверное, самим, да? Да понятно, что идиотский план. Кстати, на его месте я бы вызвал копов, чтобы вообще понять, что в этом особняке вообще тюрьма находится. И эта кричащая женщина... Она манит, наверное. Заманивает. Это ж такой особняк, что просто обосраться. Just hope this isn't a crime scene I'm walking into. Я надеюсь, что это не сцена преступления, в которую я захожу. Но... Ну да, ничего простого нет. Мы имеем дело со сверхъестественным. Ну да, есть такое. Так, значит... Как только мы идем в следующую комнату. Ёпрасоте. Нифига себе сценка. А вот от этой сцены прям я в шоке. А, все в красном.
Да это, наверное, опять глюки призраков, наверное. Я ж говорил, что это этот. Это играется с нами, походу, этот особняк. Опять сейчас будут. Это, наверное, прошлые эти, как его. Куда ты делась, мама? Умоляет. Я не хочу быть одна. Вверху. Какая жена? Давай что-то делать. Двигаться, решать. Да в доме что только не может быть, Эштон. Та самая комната. Добравшись до кухни, Эштон услышал снова рыдания женщины. По звуку рыдания он продолжает углубляться в особняк, даже если он был не уверен, выйдет ли он из этого места вообще живым. Понятно. Надо, наверное, сохраниться. Я вообще двумя бы способами бы сохранился. Сейчас я подойду, ребят. Секунду. Сейчас я подойду, я недолго.
Так, народ, мы вернулись. Извиняюсь, что так получилось. Так. Так, он старается от чего-то избавиться, да? Немножко крепоты. Остановился. Да ладно. Мать не уйдет. Я не хочу идти с ней, чтобы она ушла, мать. Она здесь. И где? Причиняет ей боль, помоги мне. Ну, точнее, девке. И где? Ну? Нифига себе, сценка. Довольно эмоциональная. Музыка классная. Так. И вот идут пересечения, да? Ты в порядке, но я не был бы так уверен. Чё? Mother, I've done it, Mother. Take me with you, please. It's still here. Она She's здесь. Here. Help me! Help me, please! Так эта девчонка, что ли, письмо писала? Помоги мне. Как ей помочь? Hey, lady, are you? Эй, леди, ты?
Блин, музыка классная. Чё? Кто его ударил? А кто это? А кто его ударил? Не пойму. Чего? Кто это сделал? My, my, so many rats scurrying about in this mansion lately. О мой бог, в последнее время в этом особняке так много крыс, бегающих в этом доме. Кто это, Люк? Райт Батлер? А кто это? Дерьмо. Tell me, what did you do with the madam? Что ты сделал с мадам? С Ханой Райт? Let go, you asshole! Отпусти, ты ублюдок! Now, Dummkopf, you're in no position to be rude. Не в состоянии быть грубым. Last time I checked, I'm not the one breaking into other people's homes. В прошлый раз, когда я все проверял, я не тот, кто врывается в дома других людей. Now answer my question. What did you do with the madam? Теперь ответь на мой вопрос. Что ты сделал с мадам? Ну, а еще ничего, как бы. Fuck you. Иди ты. Keep that dirty mouth babbling and you're getting a knife in the kidney. Закрой свой грязный рот. Чего? Мы получаем нож? Удар ножом, что ли? I assure you, it will be more painful than this. Так, а что в журнале пишут? Секунду. Рыдания привели Эштона к чердаку особняка. В середине комнаты он обнаружил девочку, присевшую на пол, плачущую. Осторожно он подошел к ней, но когда он собирался связаться с ней, кто-то схватил нас сзади. Ну, зашибись, что сказать. Дальше. Так, это мое чтение прошли, значит, приведет к верх. А, вот выбор будет. Будет выбор.
Будет выбор. Чё? Уйди от него. А кто это говорит? Да ладно. Кто не должна быть здесь? Это этот, как его? Я понял. Изабелла. Я бы это, конечно, бы заскринил бы. Тут, конечно... Ладно. Я бы, короче, понял, кто нас взял. Этот хрен, который охраняет особняк. В ее глазах. А где Марианна, кстати? Почему не с ней Марианна? Она у Марианны, видимо, электрошок взяла. А, друзья вернулись. Наверное, время, что ли, прошло. Oh, this is just getting better and better. О, это становится все интереснее и интересней. The Bratwurst won't be pleased with the number of bodies we have to dispose of today, you know. О, наверное, кто-то там не будет довольна таким количеством тел, которым мы должны сегодня избавиться. Tell me, how many of you are there? So I can prepare the proper number of bags. Нифига себе, они тут людей выбивают. Скажи мне, сколько вас здесь, так что я могу приготовить подходящее количество мешков. Охренеть. Проклятие. Да она не следила, время вроде прошло. По-моему. Зак? Ну, возможно, Зак уже. Ребекка. Они все здесь? Возможно. Но она трясется, если ее сейчас схватят, это будет жопа. Вот почему я предпочитаю делать что-то в одиночку. Но он не ожидал, что сзади его... Она должна уйти. А куда она уйдет, если он уже про трупы сказал? Don't! Damn it, Isabella! Черт возьми, Изабелла! Get out of here! Сваливай отсюда! Чего? Ну, она любит Эштона, она ничего. Ash? Что?
You're going to lose air quickly that way, Dummkopf. Better keep it shut. Get out. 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 Val! Убирайся отсюда, Белль. Don't be stupid! I'm not leaving you here! Не будь тупым, я не оставлю тебя здесь. Он смеется слишком жестоко и неумолимо ржет. Да стреляй ты уже, блин, Изабелла. Он не колеблется, ну да. I'd follow his advice if I were you, little girl. What could you possibly do with a toy? Что ты можешь сделать с этой игрушкой? Он ее дразнит. Just hand it over and be on your way. It'll probably be too difficult for a little girl like you to use. Ну, типа, для тебя это будет слишком сложно сделать. Да давай-то уже. Ну да, он сейчас его задушит нафиг. В смысле ошибочка? Только не говорите, что мы сейчас профукаем, а? Мы же не умрем. Try me. Проверь меня. Ashton Duck! Ну, момент истины. Чего? Только не говорите, что она в него попала. Она реально его спасла? Что в дневнике будет сказано. Эштон попытался дать отпор, но нападавший быстро обезоружил его, обмотав полотенцем шею и задушив. Но как раз, когда он собирался потерять сознание, в комнате раздается знакомый голос, ну и да. Куда дерево рутов-то сейчас пойдет? Будет перевод или нет?
We need to go. We can't stay here. Типа... Ты серьезно, ее... И говоришь опять снова оставаться? Ну конечно, нашего любят. Куда она там останется? Рисовки тут, конечно, прикольные. Типа, да что с тобой, что ли? Belle. If Zack didn't slip up, no one would have known where you went. Если бы Зак не свалил, никто бы не знал, куда бы ты пошел. Ну да, Зак, по-моему, только знал. Belle, one person knowing is enough. Any more than that, and... You almost died! Ты почти умер. He could have suffocated you right then and there, and you could have died. Он мог задушить тебя прямо тут, и ты бы мог умереть. I told Zack to give me 4 hours. That would have been enough time to... Я сказал Заку дать мне 4 часа. It would have been too late. Было бы слишком поздно. And by the time anyone ever finds out, you're already fertilizer. И к тому времени, когда кто-нибудь бы уже узнал, ты бы был уже удобрением. Ну да. You count too, you know. Ты разве так не считаешь? When I said that night when I told you I don't want to lose anyone anymore, that includes you, alive. Когда я сказал той ночью, когда я, что не хочу никого терять, это и имелось в виду и тебя, чтобы ты был в живых. We're still here, Ash. You have us. Мы все еще здесь, Эш. У тебя есть мы. А вот если бы ее не было бы в живых в каком-то руте, она бы не смогла нас спасти. Отправившись, Эштон быстро призвал Изабеллу двигаться вперед, зная, что оставаться без дела небезопасно.
Однако без предупреждения Изабелла ударила его, разъярённо на него за то, что держал людей в неведении. Она напомнила ему о том, что было бы важно, и вместе с этим пришло осознание о себе. Угу. Stop smiling like that, Ashton! I'm not done scolding you! Перестань так ухмыляться, Эштон. Я не закончила тебя обвинять. Но в это время... I heard all of it. Don't worry. Я слышал все это, не волнуйся. Are you really okay? That guy hit you a little too hard on the head. Ты в самом деле в порядке? Этот парень ударил тебя очень сильно по голове. Here, let me... Здесь, позволь мне... Хочет увидеть это? Кровь? I'm sorry. No. Прости меня, Белль, да? For what? За что? Is this about what happened tonight? You can apologize later, when... А, прошлой ночью? No, well, this too, but it's not just about this. Нет, но это тоже, ну и не только об этом. It's for... It's for a lot of things. За всякие вещи, наверное. For calling you clumsy. За то, что называл вас неуклюжими. Careless. И небрежными. And a scatterbrain. Ты уверен, что это не сотрясение мозга? You would think that, wouldn't you? You don't usually apologize. Ну, ты обычно не извиняешься, вот это и было странно. Yeah, I know. I'm sorry about that too. Да, я знаю, мне тоже жаль. For all the times I've teased you and made you cry. За все время я дразнил тебя и заставлял тебя плакать. For all those callous words. Чего? Но это не хватит моих слов. Despite all those. Чтобы. Несмотря на все это. There's nothing I don't love about you. Нет ничего такого, что мне не нравится в тебе. In fact, those things, I love those. Это факт. Эти вещи, короче, я их люблю. And everything. Все, что в тебе есть, наверное. Everything that's you. Все, что есть в тебе. Ребята, ничего, что тут надо решать с особняком дела? М?
Вас это не смущает? Нет, меня смущает. Давайте любовь потом. Капец, сколько ненужного, а? Всего час. I'm really sorry. Oh, no, it's cool. Yeah, все в порядке, типа. I was already expecting that, kind of. But you don't have to. Я уже ожидал этого, что-то вроде, но тебе не нужно. Не нужно что? No, I mean, I can't. Нет, я имею в виду, я не могу. I can't afford to think of anything other than helping my family. Especially now that Papa's gone. Я не могу позволить себе думать о чем-либо другом, помогающей моей семье, особенно теперь. Отец-то ушел. They're going to need me more than ever, Ash. Мне теперь понадобится гораздо больше, чем когда-либо, Эш. I'm sorry. I really can't. Мне жаль, я действительно не могу. Not right now. Не сейчас. Не прямо сейчас, наверное. Чего? Ну, понятно, что семья на первом месте. Ребят, мы поняли, но оставайтесь с друзьями. Она всего лишь женщина, в которую я влюбился. It's all right, Belle. Don't apologize. Все в порядке, Белль, не переживай. If it still matters, that's... Если это все еще имеет значение, то... That's actually what I love about you. Это то, что я в тебя люблю. Of course, not that I'm expecting anything by telling you that, but you get the point. Yeah. Ты понимаешь, о чем я, да? Thanks, Ash. Спасибо, Эш. I mean, thank you for loving me, even after everything. Я имею в виду спасибо за то, что любишь во мне даже после всего. Ну а дальше что? Опять. I know I caused you all kinds of trouble these past few years. Hey, whoever told you I'm doing this for free? After we're done with this curse thing, you're gonna owe me a year's supply of ice cream. Yeah, we'll see. Типа обещаю тебе мороженое, по-моему. Там они о повседневности болтают. Так, что там в журнале написано будет? Подожди-ка. Так, понимаю, как много она значила для него. Эштон взял обе ее руки в свои и извинился за все. И в редкий момент честности признался, что действительно чувствовал к ней. Однако, несмотря на благодарность, Изабелла не смогла принять его чувства и отказала. Угу. Can't
careful. The floorboards over there aren't very sturdy. И куда мы идем? Oh, shit. Scumbag wouldn't be too happy about that. Ow, foot. See? I told you so. You never listen to me. They renovated the whole mansion, and they can't even replace one tiny part of the house. Why don't you file a complaint to BRC, then? I'm sure they'd be thrilled to hear it. Ага, мы выбрались сюда. Изабелла, what are you... Что? We aren't supposed to be here. А чё, она куда пошла? А, за Заком. И за... Ага. Zach, I said 4 hours. Zach, я же сказал 4 часа. I know, but Isabella asked and... Come on, bro, you know I ain't a very good liar. Я знаю, но Изабелла спросила, но и ты же знаешь, братан, я не такой хороший лжец. And it didn't even occur to you to stop her? И ты не остановил ее? We all tried, all right? She was out the door before we could say anything. Мы все пробовали. Она вышла за дверь, прежде чем мы смогли что-то сказать. And how did you guys even get in here? И как вы, ребята, вошли сюда? В смысле? We heard someone scream, Ash. It led us here. Кто-то кричит, и это привело их сюда? Чего? Подожди. We need to get out of here. Мы должны свалить отсюда. Чего? Они его в погреб, что ли, закрыли, того чувака? Или как? Или мы через подвал валим? Нам же как-то надо отсюда выбраться. Что? В ловушке? Да ладно. Что-то или кто-то привел нас сюда намеренно, блять. И чё делать? Начинается трешня, да? Интересно, прям Silent Hill, блять. И теперь мы должны выжить, да? Чё? Вперед, бежим. Ну. Погнали. Спальня. Ну да.
Прикольно. Это бесполезно, Эштон Фрей. И... Хватит хрень нести, призрак. Чё? А дать что? Умрут из-за нас, да хрен там. И ты умрёшь. Shut your fucking mouth. Заткните свой грёбаный рот. You know it's true, though. Вы знаете, что это правда. All it. Все это. It's why all you can do is tell us to shut up. You don't want to hear a single word, because you're already aware of it. Вы не хотите слышать это, потому что вы знаете об этом. You can't even admit yourself. Вы не, даже не можете признать это себе. Кто сейчас трус? Ну, как бы вы ни старались, вы не сможете никого спасти. Крипово. Мама, я сделала это. Возьми меня с собой, пожалуйста. Я все еще слышу ее. Она здесь. Help me! Help me, please! Да хрен его знает, что это значит. Приглашение? Серьезно? Весело. Интересные переходы. Чё? It's an exit, all right. Искать выход? Как? Go ahead. I'll watch your back. А смотрю, что-то сзади, что ли? Походу.
или как? Had I known there would be a party in my own home tonight, I would have opened a bloody bottle or two. Этот что ли живой ублюдок? People these days, in my own home, can you believe it? I feel so left out. Очень интересно. Нифига себе поворот. Богатенький урод. Да. А вот этого я не ожидал. Вот это прикол. Так. Вместе Эштон и Забыл осторожно спустились вниз, однако вместо прихожей их встретила кухня. Прежде чем они смогли понять, что происходит, дверь захлопнулась за ними, и весь особняк начал меняться. Охренеть себе поворот. Так, и нам теперь надо не допустить, я так понимаю, смерти, да, кого-то. Интересно, а по какой цепочке мы идем? Да блин! Мне вообще неудобно так перематывать, алло. Так, подожди. А мы почему-то не смогли верхний выбрать, что ли, да? В смысле? Решение. Это все решение, да? Офигеть. Ого! Нифига тут решение еще. Офигеть, тройные прям решения. Так. Чего? And really, Daisy, even you, what would Kylie say? Что бы сказал Кайли? Look, this isn't what you're thinking. You have to listen to us. There's something going on here. Люк, это не то, что ты думаешь. Ты должен послушать нас. Здесь что-то происходит. Well, obviously, why else would people be trespassing in my home? Вы нарушили все правила. What about little Lily over there, then? А как насчет маленькой Лили там, той девочки? What's your excuse? Checking back if your clients are doing okay? Is that it? Is this what this is? Sir, please. Сэр, пожалуйста. Oh, please what? Пожалуйста, что? Becca's right, sir. Бека права, сэр. We need to get out of this place. You need to leave. Нам нужно выйти из этого места. Всем нам.
Tut-tut, not a good enough excuse, darling. You people are the ones who need to get out of my sight. Недостаточно хорошее оправдание, дорогая. Ты... Те люди, это те, кому нужно выйти отсюда. Don't worry. I might consider pressing lighter charges for the woman. А, типа я не буду убивать женщин, что ли? Can't say the same for the rest of you. Но вот вас не могу. Он типа застрелит Зака и меня. What's really now? Что скажешь? I swear the people of this city need to be taught the meaning of privacy. Я клянусь, народ этого города нужно научить значению конфиденциальности. Ну типа секреты их не знать. This is how you want to start the week. Вот как вы хотели начать неделю, да? Why don't we just go with a bloody massacre if we want to surprise people in their homes, huh? Почему бы нам просто не устроить кровавую резню, если мы хотим удивить людей в этих домах, а? Серьезно? Ну да, он может это сделать. Офигеть. Так, а что там в журнале новое? Так. После долгой отчаянной пробежки в поисках выхода, дом почему-то успокоился. Выход был на виду, однако был люк тут. Точнее, он. Так, подожди, а мы... Сохраниться должны, это ж просто... Now, feathers, manners. Нет, манеры. You're in no position to be pointing that gun at people. Ты не имеешь права указывать пистолетом на меня. Why don't you put yours down first, and then we'll talk about manners. Почему бы тебе не положить его первым, а потом мы поговорим о манерах. Oh, he talks back the gall. Oh, вот что ты желаешь. You know, your kind pisses me off so much. Знаешь, ты меня бесишь так сильно. Но он опасен, это 100%. И закон тут не поможет. Тут другая ситуация. Мы все в одной лодке с этим проклятием, и он должен это понять. Ну да. Но как я могу его убедить? А хрен его знает. Вот это вопрос. Нет пути. Ага.
И тут у нас выбор, да? Угу. Ну чё, пробуем разоружить нафиг. Sorry about this. I really don't have time for you. Ну. Но он не должен от этого ж вроде как умереть. Why, you insolent? Да ладно. Он же не умер. Зак! Чего? А чё с Заком? А чё с Заком-то? Не понял. В смысле? Не понял. А чё за прикол? Не надо было стрелять, что ли, в этого дебила? Да ладно. Да подожди-ка, подожди. А чё, это реально так, так должен... В смысле? А мы ж уже пошли по этому руту, не понял. По верхнему руту, что ли, надо было пойти? Не желая рисковать, Эштон быстро обезоружил Люка двумя выстрелами. Прежде чем он смог подбежать, схватить его, вопль разошелся по всему особняку. В тумане воспоминаний голосов он заметил, как что-то пролетело мимо, стремительно направляясь к Заку. А-а-а! Короче, эта хрень Зака хотела убить, а попала в Эша. А если, допустим, тем не стрелять, чтобы драмы не произошло. Интересно, так же будет, если мы это...
А если послушать его? Есть Зак, Ребекка, Изабелла. Макол тоже. Ну. Мы все знакомы с этим проклятием, ну да. Серьезно? Он послушает? Listen, Wright. I need you to... Слушай, Райт, ты мне нужен. You broke into my house, and somehow, you expect me to listen, like a good little boy. Ты ворвался в мой дом, и ты ожидаешь, что буду слушать как хороший мальчик? Are you a bit touched in the head, Feathers? I'm not the one breaking laws here. Вы немного с головой... Непонятно, что я здесь... Я не тот, кто здесь нарушает закон. Look here, fucker. If I wanted you dead, I could have done it so many times already. Если б я хотел, чтобы ты умер, я бы уже сделал это много раз. In fact, I can easily shoot you down right here, right now. На самом деле, я могу легко убить тебя прямо здесь, прямо сейчас. You won't be able to do a damn thing, even with that gun. Даже с этим пистолетом, и ты ничего не сможешь сделать. И? You have guts, Feathers! You have guts! Did you hear what you just told me? You've just threatened me inside my own house. My own home. You know what I'm thinking right now? In another lifetime, we would have probably gotten along well. Что? В смысле? Люк, no! Люк, нет, в смысле? Hey, now you two, I'm sure we can all talk about this first. Чего? What is it that you people really want with me? This is the second time this week, and I'm really getting weary of this little game. Did the NCA send you to apprehend me, or has somebody paid you off to kill me? Which one is it, Feathers? Не понял. Mind you, my arm's getting tired. Better answer quick if you don't want to beat the business end of this gun. I'm not with NCA. I'm just here to help. There's something else in this house, and we're all in danger. Да ёпа красоты, давай перематывай. Алло. Так, вон, допустим, мы пойдем по верхней цепочке. Чего? Да, вот она куда-то приведет. Чё, серьезно, к концу? Ну да, тут совсем чуть-чуть. А я к нижней цепочке мы уже походу не придем. Три пути. Так, я не с
видимо, не копами. Я здесь, чтобы помочь в этом доме или что-то еще. You have to believe me, Райт. You need to let us go. Вы должны поверить мне, Райт. Тебе нужно отпустить нас. You need to get out of here before it's too late. Вам нужно уйти отсюда, пока не стало слишком поздно. If you want to keep your sorry ass alive, you'll listen to people with more brain cells than you. Если вы хотите сохранить свою жалкую задницу, вы послушаете людей с большим количеством мозга, чем ты. Why, you insolent? Почему ты так говоришь? Ханна Райт стоит там, бледная как смерть. Офигеть. Так в нее, что ли, призрак вселился? О, Люк, darling, my love. What do you think you're doing out here this late? О, Люк, дорогой, моя любовь, как ты думаешь, почему ты сделаешь... Ты здесь так поздно. Офигеть. Да. Теперь за Люка. То есть, получается, развязка будет, походу, за Люка, да? Так. Несмотря на опасность, которую представлял в данный момент Люк Райт, Эштон опустил пистолет и принял мнение человека, которого он ненавидел. Среди напряженного воздуха в фойе внезапно раздался голос. Там на вершине парадной лестницы стояла Ханна Райт. Интересно. Так, Люк. 31 год. Президент и генеральный директор. Британец, атеист. Вылетел из школы, частное обучение. А, он был сын проститутки. Он провел свое детство, бродя по улицам, попрошайничал, воровал, чтобы не возвращаться домой. Дом для него означал слишком пьяную мать и ее тупых и пьяных клиентов. Некоторые даже избили бы ребенка просто так, если он решил бы на них посмотреть. Это означало, что он всегда был в беде по случаю судьбы. Ничего не было сделано, чтобы исправить такую ситуацию, пока, будучи в трезвом состоянии, его мать не узнала о жестоком обращении и не пообещала лучше заботиться о своем сыне. Люк был счастлив некоторое время. Вот оно как. Так, Люк. Так, можно посмотреть дерево рутов. Ну, то есть мы пошли по верхней цепочке, мы, видимо, нижнюю не выбрали. И вот когда пошли по верхней,
ответвление истории. И пришли к Руту Люка, да? А у Люка Рут небольшой, что ли? Да нет, вроде как. Ну такое вроде бы тоже на 2-3 стрима может быть. Скорее всего на 3. Так. Он не верит никому. Ага, вот, он должен нанять МакКол в качестве личного помощника. Она кажется способной и, ну, и заслуживает доверия. Ну да, та самая. I'm knackered. Who do I have to kill to have fewer problems around here? О, господи, я измотан. Как мне нужно убить? Кого мне нужно убить, чтобы здесь было меньше проблем? Вот вечер, да? Теперь будем, значит, играть за Люка, да? Блин, сейчас я подойду. Так, я вернулся. Засну сегодня вечером. Luke, darling, you're finally home. А, Ханна, Люк, дорогой, ты наконец-то дома. Why don't you be a dear and come in here? Почему бы тебе не быть хорошим и прийти сюда.
да, у него дела есть. Нифига себе у него женушка. Нифига себе, рисовка тут, конечно, прикольная. Тут прям не поспоришь. Офигеть. Так. Да, они прям эту жену прям соблазнительно сделали. Как по мне. Ха. Или... Вот, я не знаю. В меню, в принципе, можно не заходить. Сколько там по времени? 2 часа. 2 часа. Ладно, сейчас посмотрим, что она еще скажет, в принципе. Ужасная соблазнительница. My love, the bed is awfully cold without you. О, моя любовь, кровать очень холодная без тебя. Да. Наша годовщина свадьбы уже прошла, так что типа что за повод? День рождения Ханы в апреле. А моя в августе, так что это не может быть, ну, типа, этой причиной. Тогда что? Хана пьяна? Why don't you just, you know, take a rest? I'll be busy all night. Почему бы тебе просто не отдохнуть? Я буду занят всю ночь. Да. Come on over and stop being a boring old man. Work can wait. Давай, перестань быть скучным старпёром. Работа может подождать. Чё, реально выбор будет, что ли? Да ну нафиг, или не будет? I'm afraid it can't, Buttercup. But, hey, it's Sunday tomorrow. А, боюсь, я не могу, Лютик. Но завтра воскресенье, типа намекает на завтра. We can go out for dinner right after. Somewhere nice, like that Italian restaurant you wanted to try out. Мы можем пойти на ужин сразу после, где-то приятный итальянский ресторан, который ты хотела попробовать. Why don't we skip dinner tomorrow and eat out tonight? Почему бы нам не пропустить ужин завтра и поесть сегодня ночью? Oh. Whoa there! Why don't we slow down? Looks like someone is in the mood, but hey, there's a time and place for everything. О, почему бы нам не
притормозить. Похоже, кто-то в настроении, но есть время и место для всего. Он, короче, отказывает. Он же сын проститутки. Я вырос в доме, где секс был постоянно. Это просто вещь, которую делают, ну, телами, более или менее. Ну да, он типа это понимает. И это ему даже немного, походу, отвратительно. У него аж мать была проституткой. Так что его можно понять. Я совершенно уверен, что она никогда не росла в доме, где были проститутки, как я. Она выросла с зажиточным, обычным, приличной семьей и домом. И за 7 лет, когда мы были женаты, она никогда не действовала так агрессивно в отношении секса. Мы делаем это, когда настроение приводит к этому. Никогда. Нам это не нравится. Ну понятно, я понял, на что он намекает. Что они договариваются об этом. А я полагаю, что мне не нужно себя обвинять, если это просто, ну, жажда страсти, а не любовь. Он ее любит, но не хочет именно сейчас этим заниматься. Well, this is the place, but now is not a good time, darling. Like I said, I have plenty of important work to be done. Ну, ты понимаешь, что это не сейчас хорошее время, дорогая. Как я уже сказал, у меня много важной работы. Any other night, this would be great. Excellent, splendid. Любой ночью это было бы здорово, превосходно и великолепно. But not right now, okay? Но не сейчас, понимаешь? I suppose if that's what you want, I can have my prince another time. Полагаю, если ты этого так хочешь, я могу иметь своего принца в другой раз. Типа, она вроде согласилась. Мой принц. А его разум хочет принять это именно сейчас. Да. Ну что, выбор будет? Любой выбор испытывает кого-то буквально в этом сейчас. Yes, that's right. Another time. Да, именно так, в другой раз. So if you could put your dress back on, it's really chilly right now, isn't it? Итак, могла бы ты надеть платье именно сейчас? Сейчас действительно холодно, ты не против? You don't want to catch a cold if we're going out tomorrow. Ты ж не хочешь простудиться, а если завтра поедем куда-то? К счастью, она закончила, как он и сказал, что ставит этот странный, ну, этот странный случай сейчас. Это хорошо. К сожалению, пришлось надеть платье настолько испытанно и соблазнительно медленно. Я подозреваю, что она знает то, что она делает со мной.
I'm starting to think you don't find me beautiful anymore. Я начинаю думать, что ты больше не находишь меня красивой. А, Ханна, блин. Is that what brought this on, then? Вот женщины. You are an angel. A goddess, Ханна. Of all the flowers in this garden, you are by far the most beautiful and rarest of them all. Ханна, из всех цветов в саду вы, безусловно, самая красивая и самая редкая из всех цветов. Every bloke would want to be with you, and every lady would want to be you. I'm sure it goes the other way around too. С тобой, каждая женщина захочет быть с вами, пообщаться, что ли. Я уверен, что... I'm lucky to have you, and I don't know how you put up with the likes of me. Мне повезло, что у тебя есть ты, я не знаю, как ты миришься с такими, как я. I'm really sorry, darling. Я реально but сожалею, it really дорогая, isn't a good time. Но сейчас не лучшее время, чтобы, ну, да. Ну, он теперь расстроен из-за того, что она расстроена. Бывает. Чё ты? Chin up and smile. You'll get wrinkles frowning like that. And beauty sleep helps. Of course, my prince. I suppose I can do with the sleep. О, проклятие, мой принц. Конечно, я пойду, наверное, спать. Ханна, before I go, what happened to your necklace, the blue diamond? Whatever do you mean? Oh, that old thing. It's somewhere in the vanity drawer, I think. What? But wasn't that from your father? It was, of course it was. I just thought a change would be nice. I see. I suppose that makes sense. Well, not that it matters, but I like the old necklace better. At the very least, we can have it cleaned and polished while you're not wearing it. Remind me to have that done in the morning. Whatever you wish, my prince. Right. You have a good night then, Buttercup. Ага, вот он остался в своем кабинете. Может и здесь скрин сделать, хотя хз. А там уже потом можно разобраться. Это мы уже сколько по цепочке? Ага. Эта цепочка не пошла. Ага, нифига себе. Ну, нормально. Ладно, я думаю, наверное, мы цепочку за Люка пройдем в следующий раз, раз уже прошли за Эштона.
Так что, в принципе, будем видеться в следующий раз. Дорогие друзья, с вами был Казуку Фэмили. Спасибо, что были с нами, посмотрели цепочку за Эштона. За детективом мы наконец-то прошли. Вот. Так что, в принципе, оставайтесь с нами. Всем до новых встреч. А с вами был Казуку Фэмили. Всем пока-пока.